19c. Абзац. 2. ВНЖ при наличии опыта, но без признания диплома. Интересно, я расскажу. А с тебя ничего. Просто будь в курсе. и Имею в виду, что с 1 по 5 мая будет проходить большой онлайн-марафон, бесплатный для граждан Украины. В Телеграме есть регистрация. Ну, а я дальше тебе расскажу. В общем. Если у тебя есть профессия, но э, у тебя также есть опыт работы, но твой диплом не признают в Германии. Фаталити. Нет, это не конец. Существует параграф 19c, второй подпункт. Он позволяет остаться и работать по профессии даже без признания диплома. Что же нужно для этого? Во-первых, у тебя должен быть диплом полученный за границу. И неважно, признан он в Германии или нет. Главное, чтобы он был. Во-вторых, минимум два года по профессии. Работа должна быть официальная и подтвержденной. Что еще очень важно, твой диплом должен быть признан в стране, где ты его получал. Поэтому, если ты его получал в каком-то под факультете частном, от какого-то поплавского, ну Важно, чтобы его Украина признавала, если это речь про Украину. Но тем не менее, тебе также нужен контракт на работу в Германии, и работа должна быть по твоей специальности. Но доход минимум 3622 евро брута в месяц. А если тебе больше 45 лет, тогда минимум 4427 евро. Если ты айтишник, в целом диплом вообще не нужен. Но опять же таки, положительно влияют сертификаты от немецких учебных организаций, например, как вот моей, ты можешь записаться на мои курсы по цифровым профессиям, но, да, это платно. И в целом, если ты айтишник, тебе проще. А что касается правил зарплаты, опять же таки, напоминаю всегда, что есть такая небольшая ремарочка, что это касается, когда человек только хочет приехать в Германию, а никогда он уже здесь, поэтому на это очень часто закрывают глаза. Но важно понимать главный нюанс параграфа 19c именно второго пункта, что этот путь не всегда засчитывается для гражданства. И постоянно в комментариях есть огромное количество людей, лагерь один, который говорит, например, про 24-й параграф, что 24-й параграф засчитывается в гражданство. И лагерь, который говорит, что не засчитывается. Я отправил дополнительно запрос в 22 миграционные службы разных городов. Ни одна не опровергла и не подтвердила эту информацию. И основная часть написала, что конкретно в случае 24 параграфа сотрудник будет рассматривать это индивидуально и возможно часть периода, в которую человек работал и не получал пособие, будет засчитана. Но это будет решение, которое будет принимать сотрудник в индивидуальном случае, в конкретной ситуации. Пока что как-то так. Ну, надеюсь, не забыли подписаться.